Если вы не видели, как выглядит встраиваемый смеситель для душевой, то он выглядит вот таким вот образом. Подача горячей холодной воды, здесь смешанная вода на лейку, и здесь уже крутилки смесителя. Обратите внимание, что у установочной пластины есть вот такие вот пузырьковые уровни, есть также уровни здесь, устанавливается горизонтальное положение, и потом все это зашивается. Ну и трапик, естественно, тоже уйдет в поддон.